Изгиб гитары желтый ты обнимешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь, качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как отблеск от заката костер меж сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет: как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет: как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И все же с болью в горле мы тех сегодня вспомним, чьи имена, как раны, на сердце запеклись. Мечтами их и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами их и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Изгиб гитары желтой ты обнимешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что... Bonsoir chers auditeurs russophones, russophiles, slavophiles, ravis de vous retrouver dans votre émission Dobry Czas, qui a maintenant 2 ans d'existence grâce à votre fidélité, pour laquelle nous vous en remercions. Effectivement, comme chaque mercredi, nous vous remercions de votre fidélité, chers auditeurs. Parce que c'est grâce à eux qu'on vit. Exactement. Donc, il faut quand même remercier ceux qui nous écoutent. Bonsoir Véronique. Bonsoir Anastasia. Comment vas-tu? Ben écoute, ça va très bien. Ça va très bien. Je bouge beaucoup en ce moment, comme tu sais. Oui. D'ailleurs, aujourd'hui, on va écouter une interview prise dans un de mes nombreux déplacements. Oh, c'est génial. Comme vous le savez, chers auditeurs, de 19h à 20h, 1 heure est consacrée à la culture russe à travers la musique, la danse, la littérature, le cinéma, le sport, les spectacles. Et ce soir, effectivement, c'est une exclusivité puisque nous allons entendre de la poésie. De la poésie, exactement. De nombreux invités viennent au micro d'IDFM Radio Anguin. Soit ils viennent au micro, soit ils sont interviewés par la grand reporter Anastasia Гай. О, merci. Je rougis. Дорогие радиослушатели, мы рады нашей новой встрече с вами в эфире нашей еженедельной радиопередачи «Добрый час». Как вы знаете, существуем мы уже 2 года, и эти 2 года полны разными интересными встречами, радостью от знакомства с прекрасными гостями. В эфире нашей передачи бывают потрясающие писатели, журналисты, музыканты, актеры, режиссеры и замечательные люди, просто замечательные, интересные люди, наши соотечественники, которые либо живут, либо приезжают в гости во французскую столицу.
Благодаря Веронике, у которой возникла эта замечательная идея. Да, мы уже вместе живем и творим, много-много-много прекрасных минут с вами провели, и рады нашей новой встрече с вами. Действительно, у меня сегодня в гостях будет потрясающая поэтесса, моя подруга Наталья Соболева, которая поделится с нами своим творчеством. Она также президент прекрасной ассоциации Натали, которая работает активно на Лазурном берегу и проводит много-много-много интересных проектов. Alors effectivement, parmi les invités qui viennent au micro d'IDFM ou qui sont interviewés par la grande reporter Anastasia Gaï, ils viennent retracer leur parcours, leur activité, parler de leur passion ou de leur art. Et effectivement, nous allons écouter ton interview, Anastasia. Anastasia Gaï, Natalia est non seulement talentueuse et d'une très belle plume, mais elle est aussi formidablement jolie. C'est ça, une modèle, une photomodèle, modèle, actrice, journaliste et poétesse. Et sa belle âme transparaît sur Exactement. son visage. Natalia, c'est que pour toi, t'as vu, il n'y a pas que moi. Donc Véronique est partie aussi dans les éloges à ton égard et on est ravis de t'avoir dans l'émission Dobry Czas ce soir. Bonjour chers amis, chers auditeurs russophones et russophiles et bienvenue chez Dobry Czas, l'émission en russe et en français dans laquelle on accueille des personnalités, des gens de talent russophones et russophiles qui partagent avec nous leur vision du monde, leur culture, leur art, des écrivains, des peintres, des acteurs, des chanteurs, des danseurs et tous les gens qui marquent la culture russe et russophone, russophile. Et ce soir, je suis très heureuse d'accueillir dans notre émission une jeune femme incroyablement belle, charismatique et talentueuse, présidente d'une association culturelle, Nathalie, et poétesse, donc poète, qui écrit des poèmes sublimes, qui habite en France depuis déjà 4 ans, si je me trompe. Elle va nous parler d'elle. Il s'agit de Natalia Soboleva. Дорогие радиослушатели, с вами Анастасия Гай, передача «Добрый час». Очень рада нашей новой встрече с вами в нашем эфире, в нашей передаче, которая, как вы помните, выходит в эфир каждую среду с 7 до 8 часов вечера на русском и французском языке. И в гостях нашей студии интересные, талантливые люди, актеры, художники, музыканты, танцоры, писатели, режиссеры и другие деятели искусства, культуры и просто талантливые люди, которые оставляют свой вклад, свой след в русскоязычной культуре и искусстве. Вот. И сегодня у нас в гостях в нашей студии замечательная, очень красивая, талантливая, харизматичная девушка, молодая женщина, поэтесса, президент культурной ассоциации Натали, с которой мы сегодня познакомимся. Не скрою, это моя близкая подруга, поэтому я вдвойне рада нашей встрече с ней в нашей студии. Так что давайте знакомиться. Вот, насколько я понимаю, добрый день, Наталья. Здравствуйте, очень приятно, Анастасия. Вот, она еще к тому же и скромная. Наташа, вот насколько я знаю, ты попала во Францию 4 года назад, или я ошибаюсь, да? 4 года назад это была такая, можно сказать, спонтанная и одновременно продуманная поездка, потому что у меня 2 детей, и мы с мужем решили дать образование во Франции. Но при этом очень любим нашу Россию и скучаем. Ну, так раньше было принято, на самом деле, даже во времена царской России французское образование всегда славилось. Вот. Но я знаю, что твои детки прекрасно говорят по-русски, вот, что ты много с ними занимаешься русским языком в том числе. Ты когда это произошло? 4 года назад, да? Да, 4 года назад